Я вітаю глядачів телеканалу Рада в ефірі. Проект у деталях про дружбу, співробітництво між Україною і Італією. А найголовніше міжпарламентський рівень стосунків. Це тема сьогодні розмови в нашій студії. Гості нашої студії Фабріціо Романо, надзвичайний та повноважний посол Італійської Республіки в Україні та Сергій Олексєєв. Народний депутат України, співголова депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Італійською Республікою. Я вас вітаю в нашій студії, пане Сергію. Група дружби депутатська група дружби Україна Італія є однією із найбільших, однією із найактивніших і її ще й називають і найрезультативнішою. Чому так відбулося і як вам вдалося налагодити таку роботу? Доброго дня. Ну, Во-первых, я хочу перейти на российскую мову, потому что э, Фабрицио очень э, вильно сполкуется російською мову Поэтому, чтобы фабрицу был э, понятен, понятен наш разговор, и у нас получился диалог, э, перейдем на русский язык. Спасибо. Э, все дело в том, что э, с Италией у нас действительно уже больше года назад создана группа межпарламентских связей. И группа заняла с первых своих э, дней деятельности очень активную позицию. И в этом благодаря Фабрицио Романа, который очень много нам помогает, очень активно принимает участь в, в том числе в межпарламентских связях, в межпарламентской дипломатии. И э, хочу сказать, что нам отношения с Италией очень важны э, по нескольким причинам. Э, ни для кого не секрет, э, что в Италии нет такая простая обстановка. Италия достаточно серьезно экономически пострадала из-за санкций, но тем не менее огромное спасибо нашим итальянским партнерам за то, что они поддерживают эти санкции. Мы знаем, что в Италии есть оппозиционные партии, такие как 5 звезд» в парламенте, это их называют еще пророссийское лобби, но тем не менее Италия держится в коалиции, проукраинской коалиции, занимает проукраинскую позицию, за что огромное спасибо. Но надо достаточно много усилий прилагать и на дипломатическом уровне, и на уровне межпарламентской связи, достаточно много работать. Мы знаем, что мы, в принципе, Украина в информационной политике в Европе, не только в Италии, но и в Европе, несколько проигрывает, потому что российское телевидение мощнее, и нам надо это, это восполнять эту нишу и как можно больше работать с политиками, с представителями бизнеса и так далее для того, чтобы как можно больше знали об Украине, как можно больше поддерживали нас. Пане Романо, насколько важна самая парламентская складова в дипломатических отношениях между Украиной и Италией? Да, ну, как сказал мой друг Сергей, это очень важный канал. Как вы знаете, есть Мидовская дипломатия, которая считается вот классикой, да? классический канал, но еще вот этот межпарламентская очень помогает сосредоточиваться на темы на сфере, которые являются самыми важными для наших двусторонних отношений. И я очень рад, что в Раде вот эта группа была создана и не только создана, но и работает активно. Мы, э, они не только ездили в Италию уже один раз, но э, я имею участие с ними довольно э, как можно сказать, часто встречаться и обсудить темы, э, вопросы с ними, с депутатами. Это для работы посла, это, как можно сказать, это не только привилегия, но это еще чрезвычайно интересно, потому что я могу доложить нашему МИДу не только то, что э, как можно сказать, политики, члены правительства думают, и какие есть ожидания э, в, плане, в политическом плане от Итали, но прямо от депутатов, поэтому я... Очень очі рад, що група существує і працює плодотворно. наразі. Планується візит української делегації депутатів до Італії. Це вже другий візит. Він довго підготувався, планувався. Яка програма цього візиту? У нас три основних направлення. Это политическое направление, о котором я уже говорил, оно очень mm -hmm. важное. Экономическое направление все дело в том, что экономика Италии базируется на малом и среднем бизнесе. Это классический пример для Европы, как построить независимую экономику, и нам есть чему поучиться. Потому что э, мы считаем, что в реформы в первую очередь экономические должны быть сориентированы на либерализацию малого и среднего бизнеса, его развитие и привлечение иностранного инвестора, э, в первую очередь, конечно, европейского, и в том числе итальянского. Если экономика построена на малом и среднем бизнесе, так как она построена в Италии, больше на 80% экономики э, это малый и средний бизнес. Экономика является независимой, не существует э, олигархического лобби. И экономика менее уязвима, потому что падение там одного одного двух огромных предприятий или кланов не влияет на экономику. Поэтому мы будем проводить э, встречи с представителями бизнеса итальянского. Э, будем э, как можно больше рассказывать об Украине, как можно больше заимствовать, э, заимствовать законодательных инициатив в экономическом э, формате, э, в том числе налоговом, потому что нам нужно все-таки реформировать налоговое законодательство, чтобы оно более было либерально к малому и среднему бизнесу, потому что без этого мы его не разовьем. Ну и также культурная часть, это одна из э, самых сильных сторон наших отношений с Италией. Фабрицио очень любит культуру, имеет к ней непосредственное отношение. Мы, хочу сказать, в этом году открыли памятник Данте Лигере в Киеве на Владимирской горке. Сейчас в этот четверг мы вместе с мэром Киева Виталием Кличко летим к мэру Флоренции подписывать меморандум о сотрудничестве и планируется открытие памятника Шевченко. в городе Флоренция. И у нас будет очень обширная и очень серьезная культурная часть программы нашего визита. Ви особисто займалися підготовкою візиту української делегації. Як правильно робилися акценти, на що орієнтувалися? Да, ну, як вже сказав Сергій, найголовніша сфера – це, звісно, політична сфера. Це все-таки зустрічі. между коллегами двух разных парламентов. Но и экономический вопрос, конечно, это, это тоже приоритетный. Я бы добавил, я добавлю еще некоторые темы. Во-первых, как Италия может быть полезна для Украины mm -hmm. в плане реформ у нас есть э, достаточно опыт опыта в некоторых сферах, которые вам очень вас очень интересуют значит реформы, э, особенно э, децентрализация. У нас есть э, как вы знаете, очень Долгая история, и э, в истории Италии вот, э, дело децентрализации это всегда, даже с, с Римской империи до, до сегодняшнего дня, это всегда была одна из центральных, из, из приоритетных э, тематик. И еще э, борьба с коррупцией, как э, может быть не все ваши слушатели знают, Италия это первая страна, которые Украина обратилась официально для того, чтобы активизировать вот это сотрудничество в плане борьбы с коррупцией. Поэтому я думаю, что вот эти три момента, ну конечно, кроме политики и экономики, вот реформ, децентрализация в частности и борьба с коррупцией. Загалом, якщо аналізувати, ви сказали, що політична складова є ледь не однією із головних, оскільки парламент насамперед це політичний і державний орган. Наскільки ця політична складова є важливою в контексті роботи в рамках міжпарламентської групи дружби? На що робляться акценти? Як доносити інформацію про те, що відбувається в Україні? Як розставляєте основні пріоритети? Що важливо вам сьогодні? Чого очікуєте від парламентариев с Италии. Как Фабрицио уже сказал, что нам есть брать с чего пример с Италии mm -hmm. в плане децентрализации. Естественно, нам нужно имплементировать наше законодательство к европейскому для того, чтобы исполнять договор про евроассоциацию и как можно быстрее ускорять европейские процессы. И Италия ⁇ это есть одним из образцов европейской децентрализации. Италия децентрализована уже очень много веков, и у нас сейчас стоит реформа децентрализации. Мы знаем все как бы, проблемы, да, которые обсуждаются вокруг децентрализации. У нас сейчас изменения в Конституцию, и было бы очень неплохо проконсультироваться с коллегами из парламента э и из нижней и из верхней палаты парламента Италии о том, как они видят, какие они могут дать нам советы, на какие они на чем они спотыкались да, во, время, во времена реформы своей децентрализации. мы знаем, что есть и территориальные, тоже какие-то нюансы в Италии и у нас сейчас есть территориальные проблемы. Вот это бы очень было бы неплохо обсудить и повзаимствовать этот опыт. Загалом, якщо говорити про Італію, як сьогодні в Італії сприймають ситуацію в Україні? На які питання підтримки сьогодні можна розраховувати? Ну, що стосується безвізової лібералізації і питань євроінтеграційних прагнень України? Как Італія знає і підтримує курс України. Но э, наше правительство он, э, с огромным интересом, конечно, следует за то, что происходит в Украине. Э, я каждый день проинформирую моих, мои собесед... моих собеседников в МИДе для того, чтобы они были, как можно сказать, в курсе всех дел. Мы, как вы знаете, итальянское правительство и вообще итальянские институты всегда сначала поддерживали суверенитет Украины, поддерживали курс реформ, поддерживали стремление Украины к Евросоюзу. Как вы знаете, мы же так поддерживали, чтобы, несмотря на то, что экономика Италии страдала от, от санкций и страдала значительно, несмотря на то, что мы до сих пор очень верно и четко, как сказать, продолжали наш на, этот, этот отношение. Даже, может быть, стоит напомнить, что санкции были одобрены во время главенства Италии Совета Евросоюза в Евросоюзе. То, что мы сейчас требуем, это в июне, когда идет речь, будет речь об обновлении санкций. Просто мы э, требуем, чтобы э, со стороны Франции и Германии нас проинформировали, как они оценивают э, минский процесс, процесс по минским договорам. И только там им, и мы требуем политическую дискуссию после, после оценивания со стороны Франции и Германии, и, конечно, мы будем сказать наше слово. Если минские договоренности не осуществляли, мы, конечно, будем за санкции. Еще вот насчет безвизового режима. Италия – это одна страна, которая хорошо знает украинцев, потому что, как вы знаете, самая большая община украинцев в Европе, в Западной Европе – это до сих пор вот это живущие в Италии это большой плюс для вас потому что итальянцы знают украинцев как э, трудолюбивый народ как э, абсолютно непроблематичная община поэтому э, для нас э, поддержка э, в осуществлении безвиза режима будет э, как можно сказать полная и без без никаких сомнений Дійсно, на тлі останніх подій, особливо напередодні того, коли буде розглядатися питання щодо продовження санкцій або їхніх скасування, от парламентська дипломатія напевно набирає неабиякої ваги, і в цьому контексті ваш візит є також досить важливим. Що планується в цьому напрямку для того, щоб підтримати сьогодні національні інтереси України для того, щоб донести сьогодні до італійців справжні прагнення. Те, те, чого хоче сьогодні Україна, для того, щоб ми відчували реальну підтримку, адже Італія досить неоднозначна щодо підтримки України, є різні настрої, Знаєте, наш е, перший візит в Італію, був якраз перед тим накануні, коли де був італійська верхня палата парламенту, ратифіцірувала. соглашение с Украиной. Мы тогда привели, провели встречу с рядами членов Нижней, Нижней Палаты Парламента, Верхней Палаты Парламента, разговаривали со всеми, даже с оппозиционными партиями, которые являются пророссийским лобби. И очень во многом убеждали поддерживать украинскую позицию. И после этого было без проблем ратифицировано соглашение о ассоциируем членством Евросоюза Украины. Я уверен, у нас уже там есть э, даже дружеские отношения с некоторыми членами парламента, с некоторыми сенаторами. И э, есть mm -hmm. Пауло Али, который возглавляет группу межпарламентских связей с Украиной, с Украиной. И я думаю, что в этот раз наш визит тоже будет достаточно плодотворным. Мы проведем встречу со всеми лидерами э, парламентских фракций и э, будем убеждать поддерживать Украину, будем убеждать, развиваться украинные отношения, и в том числе удерживать санкции. И удержание санкций тоже зависит от наших экономических взаимоотношений, потому что потеряв в отношениях с Россией, мы можем восполнить эту потерю в отношениях с Украиной, потому что итальянцы не знают об украинском рынке практически ничего, и мы когда встречались когда была наша первая встреча с членами парламента, даже для некоторых было удивление, что у нас всего несколько процентов территории заняты войной. Этого до, конца, до конца этого не понимали. Мы это объяснили, что у нас можно выстраивать с Украиной нормальные экономические отношения, и война Не на всій території України, це маленькая маленька локальна частина. Тут можна розвивати економіку, бізнес і так далі. Цю інформацію ви спробуєте донести в ході бізнес форму, який також планується в рамках цієї поїздки делегації, і загалом зустрічі на якому рівні там має відбутися. Конечно, наша задача показати всі інвестиційні можливості Украине. У нас не, у нас достаточно сравнению з європейським союзом налоговое законодательство, об этом многие не знають. С нами в делегации едет южанина Нина Петровна, это глава комитета нашего парламента, нашего налогового комитета. Она тоже будет проводить очень серьезную работу в этом направлении, рассказывать о нашем налоговом законодательстве, о наших налоговых реформах. И мы надеемся, что итальянские политики и итальянские бизнесмены поймут, что Продовжив санкції з Росії, про тільки санції з Росія полонгурував, вони можуть знайти свої втрати в бізнесу на Україні. Важливі аргументи. Наскільки цікава сьогодні Україна для Італії саме якраз в економічному плані, зокрема на рівні бізнес і інвестиційних проєктів? Да. Ну, конечно, я. Должен признать, что история экономических отношений между Италией и Украиной ⁇ это история неэксплуатированного потенциала. Это не означает, что у нас нет плодотворных отношений в экономическом плане. Наоборот, есть. Вы знаете, что присутствуют здесь итальянские инвесторы, начиная с UniCredit, которые... Это, надо признать, собирается пока уходить с рынка, но еще Интеза Сан-Пауле ⁇ это большая группа так, банковская, очень такая, крупная в Италии, потом есть у нас и, и заводы, и есть еще средний и малый бизнес. Но, конечно, не на уровне, не, не возможности сотрудничества между двумя и Я, я э, уверен, что э, эта ситуация будет развиваться э, к лучшему, потому что Украина это высокозабранный э, страна, э, самый, по-моему, интересный, и богатый ресурс. Но ну, это конечно земля, это, это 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 ваша история, но это люди, это, поэтому не может быть, что этот потенциал остается долго не эксплуатирован. Но Нужно еще исходить с того, что мы недавно после визита министра иностранных дел активизировали, переактивизировали наш комитет экономической взаимной помощи, потому что этот комитет не работал много, много лет, не работал, по-моему, 8 или 9, или 9 лет даже. Видите, итальянские институты, итальянское правительство тоже старается как-то э, сделать так, чтобы наш потенциал был эксплуатирован. Еще очень важно, мы в посольстве недавно э, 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 собирали всех э, итальянских бизнесменов и э, создали комитет итальянских бизнесменов в Украине, которые не только посоветуют у меня все время и объясняют, какие есть здесь, как можно сказать, проблемы и как можно решить эти проблемы, но э, директор этого нашего комитета он, и не только даже директор, а вообще самые главные встречаются с вашими политиками, вот начиная с мэром города, которая, э, с которым была встреча в прошлом году, с министром финансов, с премьером министром даже. Поэтому я думаю, что мы работаем для того, чтобы сделать все, для того, чтобы наши экономики как-то вместе развивались. И визит в Италию группы ⁇ это, конечно, очень важный момент в, этой, в этом направлении развития экономического сотрудничества. Экономического сотрудничества. Дякую вам за сьогоднішній наш ефір. Зрозуміло, що потенціал є, растет є куди, і сподіваємося, що візит також стане от... Тією цеглинкою в якраз в ту роботу, яку повинні зробити і Італія, і Україна для того, щоб наші зв'язки були на взаємовигідних умовах і мали спільний спільні завдання, для які потрібно вирішувати. Дякую вам, Фабріці Романо, надзвичайний повноважний посол Італійської Республіки в Україні та Сергій Олексій, народний депутат України, були гостями нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. До побачення.